Ой, вечереет. Вы ко мне заглянули. Всем здравствуйте. Стою над красотками своими. Знаете, по какому поводу? Ну, когда открывается Amazing Grace, это ж невозможно без камеры пройти. Ни без камеры, ни с камерой невозможно пройти мимо. Шок и радость от такого раскрытия цветка. Надежда, север Нижегородской области, прислала мне такую записочку, что Танечка, спасибо, что показываете все время Amazing Grace. А как его не показывать? Мимо него вообще нельзя пройти, мимо этого куста. Но, говорит, я в Нижегородской области зная, что он вообще не терпит дождь, я его берегу и зонтики делаю, лишь бы увидеть цветок, просто увидеть этот цветок. И я вспомнила, как обиделись все, что я хвалю Алан Сушон. Вот как я его могу не хвалить? Я вам его показываю чуть ли не каждый день. Посмотрите, как он красавец. Из красавчиков-то. Посмотрите, какое чудо из чудес. Просто чудо из чудес. Я же не могу вам придумать. Я же вот показываю то, что есть у меня. Значит, в розарии. Я же придумать ничего не могу. А я хочу сказать, а как его не хвалить, если он чудо из чудес, если надежда на севере Нижегородской области сохраняет Amazing Grace, просто увидеть цветочек, то если у вас Алан Сушон ведет себя как-то неадекватно, так сказать, то горит, то еще что он там делает, окукливается. Так вот увидеть, ощутить запах этого сорта, это просто счастье. Я не согласна с теми, кто говорит, что Алан Сушон хвалите зря. А куст какой огромный. Куст огромный. Много вызвала, значит, пересудов моя тема «Сажайте подальше розы друг от друга». Много. А я подумала и теперь поняла, почему это все происходит. А происходит это потому, что разная земля, разный климат, и может и не у всех по 1,5 метра Алан Сушон разрастается. Как и Amazing Grace, 1,30 м в ширину. Поэтому вот как давать советы нам, блогерам. Начинается дождичек с понедельника по пятницу, по субботу. Сегодня же суббота. Каждый день в интернете нарисован дождь. Ни одной капли не упало. Именно когда я снимаю ролик, пошел дождь. Стою около розы. Фредерик Мистраль. Слов нет, ароматно, знаменито, красивый куст. Слов нет, сказка, а не роза. Почему весь интернет гудит в этом году? Именно в этом году трипсы. А потому что на север и в среднюю полосу пришел просто неадекватный период этой жары. Это же ужас, как может жара прийти к северу России. А она пришла. А мы, розоводы, южной части России, все время в трипсах, я вам честно скажу. Все время и знаем, как с ними бороться. Конечно, моя мистралечка, любимица, ароматная красотка. Вы просто плохо переживает трипсов. Плохо. Смотрите, открылся цветок. Очень красивый. Но меня расстраивает, что он попорчен трипсами. И хотя я вам говорила, что мой сад пережил очень тщательную обработку, и во многих местах трипсов нет, но попортить цветы они успели. Что не скажу про свою красотку поэзии. Ее ничего не портит. Чтобы не было трипсов, не надо много ума. Сразу вам хочу сказать. Поддерживаю Галину Баскакову, недавно смотрела, про трипсы. Всех же перешерстила. Думаю, ну неужели только я не могу справиться? Согласна с Галиной Баскаковой, никто с ними не может справиться в июле, если жара. Если такая жара, кто с ними справится? Их переживает только поэзия, Анжела, Стефани Барони. Вот эти девочки мои, красотки.
Трипсов не боятся. Но такие сорта нежнейшие, как Фредерик Мистраль, плачет буквально от трипсов. Для меня загадка, смотрите, с поэзией же сидят рядом. Сейчас отойду, чтобы показать. Вот они, видите? Поэзия вообще сказочное зрелище, а Мистраль попорчена. Рядом тут же сидит Делия, которая очень чистенькая. Вывод какой? Что все сорта роз реагируют на трипсы по-своему. Мой любимчик Супер-Трупер, он вообще не подвержен никаким трипсам. Моя любимица неопознанная, которую никто не может помочь, даже Google задумался. На ней никаких трипсов нет. Вывод какой? Такие розы и сажайте. Алые, красные, ну и так далее, цветные. А нам-то хочется других роз. Смотрите, хвалю Валертон Охол. Он вообще не тронут трипсами. Не тронут, он, правда, уже отцвел, но не тронут нигде трипсами. Вывод один. Не хотите иметь дело с трипсами? Первое. Обрабатывайте каждые 10 дней сад. Тут ума не надо большого. Галина Баскакова рекомендует еще чаще в период вот этот колонизации огромной трипсов. Каждые 5 дней, по-моему, врать не буду, сколько дней, но часто. Там ее даже упрекнули, что это очень часто, вы заливаете сад химией. А выход где? А выход тот, что не сажайте такие сорта, которые собирают трипсов. Чандес Бьюти у меня чистенький открылся. Знаете почему? Потому что он обработан усиленной формулой Танрек 3. Называю я это на ведро 3 ампулы Танрека. Танрек от сосущих, грызущих. Самый дешевый вариант. И Чандес Бьюти открылся чистеньким. Также стиль 800. Те розы, которые обработаны этим раствором, по ним пока я вам хочу сказать, пока трипсы не бегают. По Лаперли тоже не бегают. А вот я хочу сказать, а Шарль де Голль, он и не подвержен. Вот его не портят трипсы. Может, они его не любят из-за цвета? Я-то этот цвет обожаю. Даже знаете, какой, вот как лавандовый цвет. Сиреневый с розовым, с лавандовым. Сказочное зрелище. Не знаю, места не могу найти Лаперли. Вот чудо из чудес в Розарии. Не могу ее ни с кем скомбинировать. Стиль 800 чистенький. Открылась моя любимица роза Ахенер дом. Или розовая пантера. Она не была обработана таким усиленным раствором, но я на ней трипса вообще не вижу. Также никогда не вижу трипсы на бананзе. Никогда на бананзе не бывает трипсов. И даже слабенький кофе-брейк не показывает, что у него есть трипсы. Не показывает. Вывод какой? Вывод один. Не хотите трипсов? Откажитесь от светлых роз. Открывается литка, которая никогда на себя не цепляет трипсов. Но как отказаться от светлых роз? Моя любимица Каролина Виктория. Посмотрите, какое свечение внутри. Желтое. Она такая, как кремовая сама, бело-кремовая даже. Такое свечение, когда открывается, вот такие реснички красивые. И как? Как отказаться от выращивания такой красавицы? Я ее люблю больше жизни, называется. Один куст 1,40 м. Куст замеряла вчера раз. Второе. Обилие, посмотрите какое. С зимовки вышла первая. Никаких проблем, огромный куст, 1,20 м высотой. Сказочная роза, тем более она красавица. Вот спрашивали у меня, льете химию, если пчелы. Скажу, в Ставропольском крае, оказывается, потравили пчел. Но в моем розаре я пчел увидела, ползают. Есть такие светлые сорта роз, как вот, например, Поль Рикар. Их сильно не волнуют трипсы. Ну вот Глория Дэй тоже открывается, я пока трипсов не вижу. То есть нужно подобрать такие сорта роз, которые менее подвержены трипсам. Или уже потерпеть, как я, Каролину Викторию. Я ее, правда, обработала тройным. Потерпеть раз. Вот увидите, к осени будут все чистенькие. И второе. Не лениться в конце июня
июль и пол-августа почаще обрабатывать. Что я не делаю? Я не делаю, и скажу вам честно, трипсы будут жить в моем розарии всегда. Другое дело, постараюсь с ними справиться, уменьшить колонию. Всех обнимаю, всем пока.